Добрый вечер, друзья. Я опять в кадре. Мой маленький фрезерный станочек. Были проведены определенные модификации с ним, и попытаюсь сегодня об этом рассказать. В первую очередь, это мы поставили ему дополнительное местное освещение. Вот как бы вот так. Снял камеру со штатива, попробую вот так вот показать. Вернее, выключатель не додумался ему сделать. Поэтому как бы вот так. Это ангельские глазки от BMW. Вот сюда идет 12 вольт. И тут внутри находится блок питания 220 на 12 вольт. И как бы все правила соблюдены. 220 снаружи нигде нету. Так что как бы вот так. И была сделана к станку вот такая вот электронная индикация УЦИ. Пока это временно тут расположено, не знаю, как расположить вот на станке. Это все как сделать, где зацепить, но я думаю, что где-то вот, наверное, где-то на этой стороне будет стойка какая-нибудь, которая будет цепляться к, наверное, к вертикальной вот этой вот станине задней. Ну да ладно, вот попробуем сейчас, включим их все и посмотрим, как работает. Да, вот выключим, все поставим по нулям. Это очень удобная вещь. Вот если передвигаем, да, вот передвигаем, то, соответственно, вот вверх-вниз, да, сейчас попробую. У меня в кадре не получится и то, и то. Ну, попытаюсь, да, вот как бы вот так. Сделано вот. С этой стороны попытаюсь сейчас показать, как зацепил ее вот. Вот подальше вот так вот. Когда передвигается, ничто ничему не мешает. То есть не было по станку никаких модификаций не было произведено, чтобы, скажем так, нельзя было вернуть обратно. Так, ну что ж, сейчас вставлю. Вот, включил свет. Очень яркий цвет, очень хорошо виден стол. И попробуем сейчас. А тут у меня еще есть дополнительная. Смотрите, по нулям. Тут цена деления 2 сотки. И тут сейчас поставим 0, чтобы так вот. И передвигаем. Вот так, 1,5 миллиметра. Так что все четко показывает. Так, сейчас сдвину чуть-чуть в сторонку. Хочу показать. Вот как реализовано по оси. Это получается, что же у нас? Это получается X или Y. Ну, не важно, да, вот как. В случае это все можно демонтировать. И остается станок при своих заводских
настройках. Снял я хочу сказать, что намного удобнее. Купил я вот такой вот войлок, да, спрессованный, 5 миллиметров толщина. И хочу сделать щетки тут вот, чтобы чистить станину с одной и с другой стороны. А на тот винт, наверное, такие вот, ну как телескопическая такая вот защита будет. И все. То есть я не хочу ставить ту резину, которая тут была, потому что считаю, что и чистить неудобно, и неудобно мне с ней. Ну, эти цифровые индикаторы, да, то есть я думаю, что я не смогу на станке работать с СОЖ, по крайней мере, обильно, потому что они не имеют никакую защиту от попадания влаги. Так, в принципе, как бы хорошо. Благодаря 3D принтеру, да, можно было сделать все вот соединения пластиковые. Вот. Все распечатал, все очень красиво, очень удобно получилось. И теперь что дальше мы имеем? Ну, соответственно, за цангу я говорил уже, да, что купил такой цанговый патрон. И вот я все-таки приобрел к нему ключ. Такой вот, да, что вот сюда вот влез. И, соответственно, имею ключ на ER32. Тоже для того, чтобы закручивать. Что же еще тут такого, да? Вот приобрел вот такой вот оснастку. Потому что без этого никуда. У меня были только вот эти вот два, которыми я мог тиски закрепить, и все. А если хотел непосредственно на стол закрепить что-то, я не имел чем. Соответственно, приобрел вот такой набор. Я хочу сказать, что там отзывы были плохие, да, о том, что там заусенцы, там, ну, есть тут чуть-чуть заусенцы. Ну, напильник в руки можно почистить. Вот мне интересно, чем сделано это все. Потому что видно, что не механическая обработка. Ну, красиво так все. В принципе, как бы я доволен, я считаю, нормально за такие деньги. Там, фунтов 40, по-моему, обошлось это все. И тут вот еще целая такая пачка, да, вот шпилек разных. Понимаете, это не просто там вот шпилька там или еще. Она такие вот из хорошей стали, да, с хорошей обработкой, термообработкой. Купил я еще к нему, так как считал, что для обработки по плоскости, да, мне нужен, ну, какая-нибудь фреза побольше, да, то есть диаметром побольше. И, соответственно, вот я заказал вот такие вот со сменными пластинками. Сейчас открою. Я уже вот тут вот имею такие вот пластиночки. Вот сама фреза, вот державка, вот тут две пластиночки диаметром 14 и под цангу 14. Пока не пробовал ее в работе, не было времени. Кстати, можете меня поздравить, я сдал экзамен теоретический по вождению в Англии. Будем ожидать практику уже. Вот так вот как. Выглядит все очень, как бы так сказать, цивильно, да, все. Посмотрим, как в работе будет. В принципе, друзья мои,
как бы это все новости такие вот по станку. Занимался я только на эти выходные с ним, так как говорю, готовился к экзамену, поэтому работа, учеба, и в итоге сдал. Вот это вот шла в комплекте. Вот такая вот, да, типа вот это вот выставить. Ну, видать, это все для какого-то другого форм-фактора, потому что мои все оттуда выпадают. Ну, я придумаю что-нибудь там для них такое, чтобы удобно было. На данный момент так. Тут что я бы хотел еще сказать по поводу данного станка. Я ожидаемо на нем думаю, что обязательно я поставлю сюда быстрее всего через шкив будет у меня, не через шестерни. Останется ли этот двигатель или нет, будем решать. Посмотрим, может быть серводрайв поставим. Ну, я знаю, там на 700 на киловатт, что-то такое. Ну, это под вопросом. Быстрее всего, что останется двигатель этот. И просто здесь будет сделано через ремень передача будет идти, а не через шестерни. Ну, пока работает. Так что как бы так оставим. И в будущем, может быть, будет такая модификация, так как есть несколько шаговых двигателей. Может быть, вот сюда, в это место, да, добавить вот так автоматическая подача, то есть возможность регулирования скорости подачи по оси. Это, по-моему, X, да, или Y. Ну, не суть, важно. Вот что планируется как бы на будущее. Но. Проблема даже не в средствах, проблема во времени. Нету времени, а работа на нем, ой, господи, как много собралось. Мне надо сперва это все запилить, а потом будем думать. Но пока на данный момент останется все так как станок готов к работе. Единственное, что я не запущу его в работу, пока не поставлю сюда пыльники с этой стороны, с другой стороны и на этот самый, на тот винт, тот, да, который там виднеется вот так. Вот это мы сделаем на днях. Пока, спасибо.